Когда-то давным-давно на одну альтернативную вселенную обрушилась великая метель, заморозив всех и вся на своем пути. Всех, кроме одного единственного монстрика. No? Этот монстрик сумел пережить снежный апокалипсис. Он бродил по всему подземелью, в надежде, что когда-нибудь встретит еще кого-то. Но насколько еще хватит этой надежды? Какой странный мир. Я еще не видел ни одного монстра поблизости. Сноуден должен быть недалеко отсюда. Это лед. Да здесь все замерзло. А? Эй! Постой! Я должен узнать, что здесь произошло. Куда он? А? Ась? Приветик. Ты Санс? Мяу? Что с ним не так? Он что, животное какое? Санс, послушай, расскажи мне, что произошло здесь. Инг пытался узнать хоть что-нибудь у странного Санса. Но единственное, что тот мог сказать, было... Инг продолжал искать других выживших. Странный Санс ходил за ним хвостиком. В Сноудене, Ватерфоле, Хотленде и даже в Ядре. Здесь не заморожено хоть что-нибудь? Мои кости так окоченеют. О, эй, куда ты меня ведешь? Да иду я, иду. Какая сильная буря. Неужели он все время так делает? Что это такое? На вкус как яблочный сок с моторным маслом. Эти рисунки... Это ты их все нарисовал? А неплохо получилось. Погоди-ка. Это не просто какие-то персонажи. Это те, кого он помнит. Его прошлое. Если расставить их в нужном порядке, можно воспроизвести историю этого таймлайна. Если я правильно понял, монстры ушли в подземелье, чтобы скрыться от ужасающей бури. Казалось, у них получилось, но вскоре... Дальше уже немного непонятно. Но одно я понял наверняка. Буря смогла добраться в подземелье. А? Эй, Санс, что здесь нарисовано? Походу, он сам не знает. Возможно, он просто проверял маркер. А? Санс? Что рисуешь на этот раз? А? Санс, что ты тут делаешь? Эй! Санс! Хотел бы я побольше побыть с ним, но у меня еще есть дело. И я навещу его еще позже. Мне кажется, или стало как-то А? Чё? О нет! Буря настигла и его! Как знал, что не стоило оставлять его! Что же мне делать? Мира. Это я во всем виноват! Санс? Санс, ты живой? Рад видеть, что ты в порядке. Я волновался за тебя. О, с тебя аж слетело... Не за что. Такой шрам нельзя заработать, просто упав после столкновения. Скорее всего, он заработал еще до нашей встречи. Я бы спросил у него, но... Мне кажется, он не понимает меня. Что произошло с тобой, Санс? Много лет назад. Всем привет, меня зовут Санс.
метеоролог. Я знаю, о чем вы подумали. На кой черт в подземелье вообще нужен метеоролог? Скажем так, у нас своеобразные погодные условия. Папирус, Чем? Санс! как дела в школе? Круто! Узнал сегодня чего-нибудь новенького? Колбаса растворяется в воде. О, Завтра нам расскажут об эхо-цветах. кстати, а что в той коробке? О, ты ведь посеял где-то свою шапку. Вот и... Та-да! Новая шапка. Одна леди продает их в городе. Примерь-ка. Ну как тебе? Замурчательно! Ну что, готов встретиться с папой? Ага! Тогда вперед! Вперед! Примерно 4 года назад король Асгор и мой отец попытались остановить бурю, чтобы она не заморозила все подземелье. У них получилось остановить шторм с помощью магии, но для этого им пришлось пожертвовать собой. У нас с братом вполне неплохо получается жить самостоятельно. Блинский! Дверь опять замерзла. Не горячись, папс, это пустяки. Лучше отойди-ка. Вуаля! Крутотень! Надеюсь, папа остался невредим. Да, он цел. Пап, сегодня мне было очень весело. Сегодня мы проходили. Привет, пап. Рад, что мы снова смогли встретиться. В лаборатории все хорошо. Я делаю все так, как ты меня там и учил. Обещаю, что не разочарую тебя. О, ты что, замерз, бро? Ничуть! Холод не сломит великого папируса. Пойдем-ка уже домой, дружок. Ладно, пока, папа. До встречи. Ты уверен насчет этого? Да, Ваше Величество. Тогда это больше нельзя откладывать. Ради спасения нашего подземелья я должна последовать за своим мужем. Обещаю вам, что поддержу любой ваш выбор, каким бы он ни был. Санс, ты такой верный. Твое время еще не пришло. Санс, Слушаю вас, Ваше Величество. где ты достал эту очаровательную шапку? Она супер милая. О, брат подарил мне ее. Ау. Что за... Хе-хе-хе. Не-хе-хе. Хедшот. Неплохо, бро. Однако... Хе-хе-хе. Не жди от меня пощады. Сначала попади. Вот только тебе меня никогда не достать. Эй, Санс, Что такое? могу я спросить у тебя кое-что? Конечно. А подземелье что, замерзнет? Ребята сказали мне, что на нас надвигается еще одна буря. Что будет с нами, Санс? Не знаю, папс. Но кое-что я знаю точно. Обещаю во что бы то ни стало защищать тебя. Ясно? Ясно. А теперь... Санс! Согласно расчетам, еще одна буря настигнет нас через 6 месяцев. Не знаю, сможем ли Торил и я предотвратить ее. Не-хе-хе. Я даже думать не хочу о том, что Папирус может остаться совсем один. Мяу! Я ни за что не умру. Папа, куда ты собрался? Папа. Папа! Ваше Величество?